А вам дали 18. Как вы думаете, у кого сфера влияния больше? Кто даст, я не пойму. Ну, США выделило потом... на развитие демократии в РФ 18 миллиардов. Слава вы. Здравствуйте. Привет. Снова вы. О чем беседуете? Война Россия-Украина. Хорошо, давайте беседуем. Как вы думаете, Зеленский подпишет договор по поводу Владимира Он сказал, подпишет. Да, только в обмен на что? Еще раз. В обмен на что? то На гарантии безопасности. А вы думаете, что Шайгу предоставит? Но если не предоставят, значит не подпишет. Это же просто. А если они дадут такую письменную гарантию? Что? Точнее, не письменную, а устную гарантию. Потом откажется, когда Зеленский уже подпишет. Возможно, такое время? В смысле, не понял вашей конструкции. Смотрите, смотрите. Хорошо подписывает вам. Хорошо. Вот. Земельные ископаемые. Ну, типа, что под... говорят, что да? подожди, по поводу... что, что, что подписывает? Подписывает по поводу добычи земельных ископаемых на территории Украины, Что США добывало это. Потом. США говорят, да, да, мы вам дадим гарантию безопасности и все такое. Он подписывает этот документ, все, документы у них на руках. Угу. Они говорят, извините, пожалуйста, потому мы дадим знать. Такой сценарий возможен? Я думаю, что такой, на таких условиях он подписывать не будет этот договор. А вы вообще в курсе дела? Они... А вы в курсе дела, чего касается договора? Ну, чтобы добывать. А где они находятся? Что вот конкретно? Область, Петровск, область, область. Uh -huh. Это основная основная часть, значит, там находится? Либо какие-то, скажем, незначительные. Не значит, значит, область. Uh -huh. а Донецкую, Слуганскую вы принципиально не берете, да, во внимание? Мне кажется, их просто сдадут. Кого сдадут? Это территория, Банецкая Уганская области. Так, мы же с вами говорим... Мы же с вами говорим о месторождениях. А, за месторождение? Хорошо. Ну, я думаю, что Банецкая Луганская область не допустит, потому что там Россия будет добывать. Кто не допустит? Кто? Россия не допустит, чтобы она А почему здесь Россия? Кто с вами о чем договаривается? А что вы знаете, что вы можете добывать на этой территории? Потому что это наша территория. А я должен вам не принадлежить. Ну, это вы ошибаетесь. А скажите, пожалуйста, сколько территории Луганской области принадлежат сейчас украинской армии? Это вся Луганская область, это Украина. Она просто временно сейчас оккупирована. Вы не понимаете, временно, к чему идет области... это... Подождите. Вы не понимаете, к чему идет ну, этот вы видите, договор. Зачем вы меня перебиваете? Зачем перебиваете меня? Uh -huh. Вы не понимаете, в принципе, о чем идет речь в этом договоре. Идет речь о разработке полезных месторождений, полезных ископаемых, редкоземельных металлов, которые в большинстве своем находятся на временно оккупированных территориях. И Украина предлагает, я не закончил, я не закончил. И Украина предлагает всем желающим заняться разработкой этих месторождений. Первым, кто откликнулся на это предложение, это был президент Трамп. На определенных условиях Украина эти условия не приняла и начали обсуждение, подготовку к взаимовыгодным условиям. На сегодняшний день эти условия установлены, они устраивают две стороны. Вопрос только теперь в гарантиях безопасности. То, что вы освободите эти территории, сомнений уже нет, понимаете? И эти территории вы освободите не только. Эти, территории, что, вы территории, Эти территории вы освободите. Я не закончил. Я не закончил. Эти территории вы освободите. Так, я еще не закончил, что вы будете меня спрашивать. Эти территории вы освободите для разработки совместной, как Украины, так и США. А вот гарантии безопасности касаются только лишь того момента, придете ли вы повторно или нет. Вот это вопрос. А, вы закончили, я могу отвечать? Да, можете, только я вопросов не задал. Вы знаете, что Путин выдвинул вообще в июне месяце прошлого года, какие условия? Не слышу вас. Путин что? Путин а, такие условия выдвинул по поводу этих территорий, как вы говорите, временно оккупирован. Угу. Слушайте, и что? Да? Ну, вам не отдадут эти территории. Они могут совместно с Россией добывать тут на, на а чем тогда а О а чем тогда идут переговоры с США? Как вы думаете? В России, США или Украина США? Украина, США. Мне кажется, просто чтобы за долги у вас забрать ваши изменения. За что? За долги, которые вам предоставили. Кредит, а какие кредит, долги кредит. вы имеете в виду? Начиная, ну, наверное, с 2000 какого года. Ну, у 22 -го года, сколько там сказал Трамп? Около 450 миллиардов, да? Ну, 350 вообще-то, но ну, это же не... До... Это ну, было выделено помощи, это же не в долг было дано. А почему, почему тогда Трамп с вас спрашивает? а Француз. покажите мне хоть одно обращение Трампа или вот долговое обязательство, что он требует эти деньги назад. Просто у он да, просто обозначает, даже, он обозначает деньги, еще деньги, раз. Деньги, так деньги. никто ж не отрицает, что вы их да ну что они их давали. Да, давали, но это же не говорит о том, что их нужно вернуть. Это помощь, понимаете? Слушай, это это знаете, помощь. То, что я займу денег, если Нет, вы, если давать. пойдете займете, это одно, вы даете займ, а нам помогали. Понимаете, на каких разницу, что разницу вы, что помог, США, разницу понимаете? Помощь, на каких на каких разницу, разницу понимаете? Вот, а нам помогали, нет, гаранты, а нам они помогали без больнее. условий, да, понимаете? Пожалуйста. Нам вот без условий Объясните, помогали. Пожалуйста. Ну? Какие условия, чтобы они не могли как то отбить эти деньги, правильно? Кому? Что не вложили к вам? Ну, американцам. Они должны даже этого того, да поймить какой? Им просто-напросто выкидывать деньги на ветер? Вы серьезно? Конечно, серьезно. знаете, я выкупил только долларов, знаете. Но это ваши проблемы. А они решили, смотрите, 18, а я вам объясню, 18 миллиардов вам выделяли на развитие демократии с 91 года. Нам выделялось 5. Это деньги на ветер или нет? Нет, это они свои сферы влияния поставили в Украину. А вам дали 18. Как вы думаете, у кого сфер влияния больше? Кто дал Не пойму. Кто ну, США нас, кто выделила потом. на развитие демократии в РФ 18 миллиардов. С какого времени по какому? С 91 -го года. Ну, на развитие демократии. Повторяю еще раз. А что-то демократии не было с 2000-х годов. Я говорю с 91 года. года. Ты глуховат? Ну, с 91 первого по 2000 я согласен. Ну, 18. -то там, там, тысячу, или, выделялось. Восемнадцать. Нам выделялось 5. Это просто так, или это в долг? Ну, у нас, у нас перед ними обязательства. Мы эти 18 на не вернули. У вас что перед ними? Обязательства были. Какие? Что мы вернем эти деньги? Какие обязательства? В какой срок? Под какие проценты? Я могу ознакомиться с этими обязательствами. Я... Так, если ты не знаешь, ты тогда не говори, потому что эти деньги были даны на развитие демократии в государством, в новое государство для поддержания государства новообразованного. И вот здесь, когда вы на нас напали полномасштабно, государство, которое является демократическим и, можно сказать, сердцем демократии. Они, понимая от тот факт, что вы нарушаете закон, а мы находимся в таком состоянии, нам нужно помочь. Тем более, что президент Зеленский обращался ко всем представителям государств, ко всем руководителям. Кто только может, помогите, потому что мы были в такой ситуации. И нам помогли. Нет ни одного, нет ни одного долгового обязательства, нет ни одного долгового обязательства, которая говорит о том, что Украина должна вернуть хоть один цент от того, что нам дали. Скажите, пожалуйста, ленд-лиз Советского Союза был вернули, вернули? Так же самое это так же. Видела, А причем было, здесь ленд-лиз к помощи? Ленд-лиз это скажите, определенная ленд-лиз ленд объясняю. Они ленд от этого какую пользу несут для своего государства? Они какую пользу несут. США? Просто-напросто дают эти деньги никому. Вы серьезно, вы считаете нас за глупых людей? Естественно, вы таковыми являетесь. Нет, это вы глупые люди. Сейчас уже даже Илон Маск скажет, проведем, говорит, расследование, каждый цент найдем. Пускай. А Илон Маск не последний человек. Самый так... богатый человек в мире. А что ты, а ты кричишь? Я Илон Шерс, говорю, с Маск говорю, что вас вопрос. Илон Маск. Илон Маск может проводить расследование только лишь у себя в государстве. В украине, комиссию, в, украине, в украине он может проводить расследование, но только с силами наших, наших значит, следственных органов. Без вопросов. Они, ваши приезжают, ваши? они приезжают, Откуда они проверяют. Зачем а ты постоянно да? галдишь одновременно со мной? Я тебя слушал, протест... ты Я задаешь вас, вопрос, не можешь на него дослушать ответ. Потому что твои спичи слишком долгие. Давай по -другому. Тебе не тебе нравится. Не тебе не нравится. Не задавай вопрос. А что тебе нравится? Возник про Украине. Ты про что, хлопче кажешь? Тебе я не Украина, нравится. Бля. Тебе не нравится. Не задавай вопрос. Ты сидишь, ты перебулся нахуй. Американцам продам нашу страну, они теперь будут добывать нашим полезным скапером. А народ от этого что пойми Объясни. Ты хочешь сказать? Ничего. Ты хочешь сказать, что ты из Украины? Да, я из Украины. Я это могу сказать свой адрес, где я жил, в каком году выехал, в каком году я где то конкретно. Одесская область, Кодорский район, Баштанки, я там прожил, что больше. Выехал в 2021 году, поехал в Подмосковье, живу в Серпухово, потому что в Ракобесе там страдаете. И Одессу мою очернили, в столицу моей области. И мне стыдно за Украину, за одесситов, которые я переобулись. за Катю, которую ставили на, нас деньги одесситов, очернили, приехал, что... Главное, чтобы ты не повертався, знаешь? Да я вернулся, поверь, я вернусь. Только вернулся не один я. У меня здесь в Одессе, друзья, в по в Москве, даже в mm -hmm. Я знаю уже некоторых, Саня говорит. вам бы сейчас вернуться, с... у тех, кто это все сделал. Кто памятник пушки снял, кто Катю Чернил. На наши деньги это все сделано. Мы платили налоги, а вы не спросите. Вам кто давал это право? А кто Вы сносит... себя вообще кем-то чувствуете? А действительно, украинскому никогда в Одессе слова совсем не было а украинского языка. А украинский город. Это город называется, либо он еврейский, либо он русский. Все. А кто сносит памятники? Скажи, пожалуйста, где Катю дели? Я спрашиваю, Возле кто, Большого сносит... Театра. кто сносит памятники? Возле Большого театра, где Катя дели? Кто сносит памятники? Ответь мне на вопрос. Вы сносите, правительство ваше, все, вот это занимайте. Слушай меня сюда. Решение о сносе памятника, о перемещении, о пере... переименовании улиц и так далее при... принимается внутри города, то есть громадой города. Если у вас на сессии городского совета было принято решение переименовать ту или иную улицу, ее переименовали. Потому что Бежим ваши, ваши местные депутаты так решили. Точно так это же город, и с это памятником. Зачем это, же, ты, просили, ты галдишь одновременно со мной? Блядь, я, я понять паспорт, могу. не могу. У тебя горит, или что? По поводу сноса памятника. Такая было. же самая история. Вопрос решается на местном уровне, если этот памятник не под охраной. Значит, государственного наследия. Все, если этот памятник под охраной вопрос тогда решается немножко выше, но решение принимают в городе. А люди спрашивают жителей города, хотят этого нет? Люди, не спрашиваю, знаешь, естественно, спрашивают. Ты же, наверное, не слышал да, никогда я о понятии. Ты никогда не слышал о Извинь, понятии. Пожалуйста. Гражданские, значит, как это? Громадянские слухания. Ты же об этом даже не слышал. Гражданское слухание. Да. Это, Что это, это тебе 30, это 30, вообще 30, понятие город. Город Котовск, Тебя это чушь. Понимаешь? А вот эти города переименовывают в рамках в рамках закона по декоммунизации совершенно спокойно может происходить в соответствии с законом а, Украины. Но вопрос вовсе, же вовсе, сейчас... А... а ну скажи мне, кто вообще виноват, в принципе, в том, что сейчас происходит война? Украинская власть и все, кто пришел после Майдана. А скажи мне, Пашинского. кто виноват из украинской власти? Конкретно Пашинский, конкретно как Шко... его, Шонка, или как там звали, конкретно потом, это Кончаренко, Порубий, кто там еще был, вот эти список. Куля, куля в лоб тоже сам. Вот а что они, а что они сделали? Госпереворот сделали. Законного президента, который я лично сам выбирал, мне на тот было 20. Получается, а что для тебя года, госпереворот? Да? Для меня госпереворот, госпереворот, это когда конституционный строй просто-напросто его уничтожает. Вот это госпереворот. А каким чином? У вас, говорите, а яким чином? Мидости, да, вот, У вас что, монархия, коммунизм,

Конституционный строй, конкретно президентско-парламентский, при Януковичі, который был, эти люди начали просто-напросто его шатать. А люди, которые держали, ні, ні, то, почекай. его удержали. Ты сказал, что изменили конституционный лад. Який? Повалили. Парламентско-президентский вернули обратно. Так. Янукович про це домовился с ну, оппозиционерами. Ну хорошо. А почему тогда, если договорились, выборы все там, когда на улице, когда там приехали говорили, почему начали суточки быть на Майдане? Значить, то їх піджигав? Які сутички? 20 февраля, ти знаєш, що це прекрасно відбувалося? Так, 21-го тільки домовленості були. 21-го його вже відстрадили. 21-го на 22-го сідаємо. 21, -го, 22 -го 21 лютого була, були підписані домовленості по розв'язанню політичної кризи. 22-го Янукович відмовляється від виконання своїх конституційних обов'язків конституционных обязанностей да кура mm -hmm. потому что когда он подписан спустя але, але ж ти, ти мені ты почекай, почекай. Почекай. І тут називається, Конститу... що? а тут сидит это со Львова подожди со Львова говорим начали кабинет министра вести верховную раду почекай армісту... ти кажеш, змінили конституційний лад який звалили повалили який Що саме сталося В смысле, какой конституционный Ну, ти кажеш, зробили, зробили повалення Админістрація... конституційного ладу. Подожди. Захватувались, будь пожалуйста, адміністрацію города Києва. Ні, після 21-го. після Та, Я сейчас знайду відео, ти вже присядь. Знайди відео, я ж не проти. 23 февраля, ми сейчас, да, все. Рідом, знайди 20 февраля. 23 ноября, кабінет міністра, суточки коло кабінету міністра. Виходи. ти можеш посмотреть. Дірку стоїть. Без... Заруже, без нічого. Ніот за Брущату кидає, зачем? Знайди мені відео, де є після у домовленостей. У нас заряд, після вона... домовленостей. Yeah. Ти чуєш мене? Сутички, ще раз тобі повторюю, були, але до 22 лютого. І це по-перше, по-друге, яким чином взагалі ті події, які мали місце в Києві, в лютому місяці вплинули на ход війни. Чому Росія на нас напала? Ну, потому что Россия имеет очень большое, так сказать, общество с Украиной. Тобто Лизнь, тебе якщо, не бентежить то, что Росія на нас нападает, они не винні. Винні ті, хто влаштували Майдан. Знаете, я вам приведу пример, молодой человек. Як я как Тарас Гурба смотрел на Андрейку. Вот так же сама Росія смотрит сейчас на Украину. Ну, ну, чека, що, допомогу, я ж тебе запитал, кто винен. Я вам ответил на ваш вопрос: почему напали? Чтобы я тебя породил, я тебя убью. Вот вас породили, они вас убьют. Вот угу. и все. І ти не, вважаєш, ти, за... Чекай, ти не вважаєш, ти Чекай, ти вважаєш за там, злочин, там, який ти довести нам, навіть, навіть, не можеш. Почекай секунду. Почекай. Ти так. вважаєш за злочин, який ти довести не можеш, який відбувся нібито в Києві, але ти не вважаєш за злочин вторгнення Російської Федерації окупації України. Це ти не вважаєш злочином. Це наведення порядку, так. Якщо за 8 років не могли договоритися, звичайно, треба, третя сторона має мішатися. Угу. Вы наведення, в наведення... на порядку, не а не, коли мне... слухають? А чому ні один депутат не поїхав, не поговорив з людьми? З якими? а чому? З якими? Ви говорите, що там сепаратисти живуть, це ви вмієте. З якими людьми не поговорили? З звичайними людьми, які там живуть, чому не... не, не хорошо Де позиція там? На, на Донбасі, чому ви не могли порядок нести? Договоритися з людьми, чого вони хочуть? А ти, мабуть, не знаєш, що до Донбасу був ще Крим окупований? Я знаю, я в Крыму часто так, а, чому? а чому в тебе не виникає питань по Криму? Чому в тебе не виникає питань по окупации? Ну, Тому що 20 февраля, когда с Майдана, с Майдана, 20 февраля, приехали, 4, 4, как они транспортировали чи или троих, Севастополь, зажжені на Майдане. Вот это после этого все началось. Тогда не обижайтесь. Что почалося? Я ничего не понял. Народное ополчение, когда дерпница сожжены в вертолеты переправились в Киева в Симферополь, или Севастополь, точно не помню. И после этого все началось. Вот. А что началось? Можешь сказать, что началось? Народное ополчение собраться, а потом, когда вы еще где это? Какое народное ополчение? Вы крымский дерьку-то сбили. Вы кровь с тебя сбили. Поставили людей на колени, ставили. А вы что думали, у вас автострукция идет? Какое народное ополчение? За что ты говоришь? Местное ополчення зібрали здесь. Де? Покажеш мені якісь докази того? Я тобі, я тобі одну маленьку таємницю відкрию, якщо ти зараз візьмеш телефон і напишеш медаль за возвращення Криму. 20 февраля 2014 -го ну, года, правильно? а Скажи мені, як ну, вони це, могли 20-го спальни обожоване привезли в Києві. А на мною говориш разом. Я ж дам... питання а тобі задаю. Чому, я задаю підставлен. питання: на яких підставах? В смысле я народ Рима попросив, навіродив совет Рима. Они как автономії немає А вони дорогу. мали на це право. Да, они а они де є прописано? прописано? А де прописано таке право? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.